слов не подберешь, то, что я там увидел. Первое было, сначала было, когда я ехал, там, понимание, где я там, там поселюсь, там, там, ну, как-то я выстраивал. Думал, на пару дней, там, два-три дня попытаюсь там что-то заколотить, буквально там ненадолго, ну, до недели. Но когда я приехал, я приехал на квартиру, оценил состояние, понял, что нужно заколотить а, окна как-то, чтобы не лазили, не мародерили. Вот, началось все с квартиры. А когда до пекарни добралися, там Ой. хоть было, хоть что, серетуато, чем у нас да. Ну, все пора. из всех объектов, на пару объектов было, были печи, большие печи, на которых не смогли вынести, то ли подвал завален был, это подвальное было, там возле а, нашего дома подвальное помещение, там остались печи, так как все было завалено, это подвал, их тяжело оттуда вынести. Но большая часть, конечно, просто вынесли все эти печи, чтобы для понимания... Их пять человек эту печь не подымут. То есть это организовано, приезжали, грузили, вывозили.